Еще, так сказать, есть небольшое животноводство. 200 голов крупного скота скота. Так и вокруг, так и в спине для хозяйственных нужд. От 50 до 100. По так позволяет. И, в принципе, оно и на сегодняшний день конкурировать с э, колосом нет, нет смысла непосредственно на этой территории, значит, ну, в двух словах, что мы, чем мы подошли к весенним полевой, ну, к нынешнему аграрному году, так сказать, 2013 года, сзади у нас никаких проблем таких нету, да, пока что ежемесячно выплачивалась и заработная плата, и перед государством все расчеты практически там нет. Единственный долг это то, что мы реструктуризировали тот комбайн который вы видели на сегодняшний день тут 12 человек да, без сторожей так всего, ну, 6 механизаторов там, ну всего 12 с руководителем поэтому и ну, вместе с тем я скажу что и эти иногда не загружены работой, если учитывать что мы не возим и навозе не сеем сахарную свеклу где надо было очень много трудовой силы поэтому Хорошо, как есть, да? В двух словах, чем мы подошли вот сейчас, что вы увидели, да? Я не знаю, что... Наверное, бросили жребий и попало на наше хозяйство. Что мне показать? Все утверждают сохранить. То, что Дмитриевич подчеркнул, наверное, надо уже развивать. Потому что 4,20 молоко на сегодняшний день, я думаю, что в любом случае в убыточно быть не может. Это и рабочие места. Но я понимаю, условия сегодняшние, но в всяком случае я считаю, что я хотя я не инженер, вы техник, но я сумею вас убедить, что надо развивать животноводство. Вот эти моменты. Я имею в виду, почему не в Суворово? Мы проводили и в Авроре два года назад. Очень сложно с кормами. Я слыхал, что по району такая же картина. Да? На сегодняшний день еще один месяц практически остался. И так уже Распределили по дням, что уже и солома там вход пошла. слава богу, хорошая, солома еще с прошлого года. Да? И все, потому что, э, ну, э, вы знаете, какой год был. Мы посеяли поздно, кукуруза носилась, и она попала в ту же руку, когда уже дотянула.